Победа всегда радует. Три очка взяли, все в порядке. Ну а игра не простая, потому что реализовали моменты, которые были. Мета было очень много. Первым в Били, сколько могли забить. И во втором были, моменты. Было забивать раньше и было бы легче играть. У вас команда с амбициями на медали. Как вы считаете, какие шансы сейчас у команды на них? Сколько в турнире таблицы даже отстали? Шансы остались только теоретически. Теоретически очень тяжело. Немножко второй круг плохо сыграли. Поэтому сейчас уже останемся, наверное, на четвертом месте. Ну и в каком настроении завершается ваш чемпионат? який, який команды сейчас? Настроение. Настроение. Немножко не выполнили задачу, не выиграли никаких медалей. В целом команда хорошие моменты, создаем, выигрываем, добиваем красивые голы. Просто перед сезоном ушло у нас 10 человек с команды. По сути, новая команда, поэтому еще нужно время, чтобы сыграться, набрать форму, знать друг друга. Поэтому результат очень нарисованный.